Итак, у нас батареи стальные. От времени краска немножко так вроде пожелтела. Но самое главное, краска порошковая полезла, повздулась. То есть перед покраской где-то что-то было. Ну вот видно, если придавить, это все здесь пустое. Это все можно проломать. Вот, если видно. Кстати, также у нас батареи перекрашивать будем. И у нас лесенка. Лесенка просто такая, ну, тоже такая же эмалированная. Как видно, тоже повздувалась. Мы все вздутия, которые есть, ободрали. Прошпаклевали автомобильной шпаклевкой. Как видно, здесь, видите, полностью слезло все здесь. Здесь. Для покраски мы берем весы. Советские, может, электронные, у кого есть. Краску белую, акриловую. Может такую, может другую, но лучше Mobihel. Одна часть краски. То есть я планирую налить для начала 200 грамм краски и 100 грамм отвердителя. Также рекомендуется добавить процентов 10 хотя бы акрилового растворителя. Но это будет видно по консистенции краски для покраски пульвером. Краски у нас получилось 300 грамм. Теперь растворителя мы набираем 450. Итоговое, что было. У нас получилось 450 грамм общего. И смело наливаем 50 грамм растворителя. Получается у нас четко пол-литра. Если вы взяли за покраску, значит, я понимаю, красить вы умеете. Вот так мы поздирали все неровности. Отбиваем все. Кстати, батарею нужно перед покраской либо же прогрунтовать, либо же, как я сделал, мелкой наждачкой пройтись по всей плоскости батареи, чтобы краска хорошо присклеивалась. Перед покраской мы снимаем Маевского, так как он потом, возможно, будет сниматься. Все остальные гайки мы закручиваем и закрасим также. Так как эти части выступающие, их будет видно. Желательно их покрасить белой краской новой, чтобы не отличалась вот желтая краска старая от новой. При покраске соблюдайте технику безопасности, то есть респиратор. Ну, перчатки, но это не обязательно, но желательно. Я без них работаю. Но респиратор должен быть, потому что краска очень вонючая и вредная. Вначале прокрашиваем внутренние части. Потом ходим по периметру. Я это показывать не буду, потому что мне немножко неудобно. Пол-литра краски, раствора вернее. Краски, отвердителя и растворителя. Нам хватило на 2 батареи метровые, 2 батареи на 800, 2 батареи на 600. Однослойное покрытие. Также покрывали мы боковые торцевые накладки и решетки вот такие вот наверх. Закончили мы покраску батарей. Батареи блестят. Ну, какую краску возьмете? Или белую, или может другую какую-то цветную. Для последнего слоя, для финишки, я советую брать то же самое краска, отвердитель, как в инструкции, и добавить это 1/4 часть растворителя. Чтобы когда покрываешь, следующий слой не успевал подсохнуть, потому что если краска глянцевая, может сверху получиться матовый налет с пульвера.